Подошел к самой избе. Коля урылся, Пришепотился спать ложиться, А перед сном нужно еще на улицу сбегать, Последний раз, чтоб спалось лучше. Выскочил Коля из избы, Побежал огородной тропинкой, И вдруг кто-то на его пути шлеп, Прямо на тропинку прыгнул. Коля остановился, Глядит в одном маленьком шаге от него Усел толстая жаба, Зобом дышит, Круглыми глазами на Колю смотрит ждет, чтобы Коля ей дорогу уступил. Коля отошел немного назад. Больно уж некрасивая эта жаба. Жаба прыгнула вперед. Коля еще на шаг отступил. Потом схватил камень и камнем в жабу сосел в мах. Когда Коля пошел ложиться спать, бабушка спросила его, или не нагулялся за день, чего так долго ходил. А я жабу сказал ей Коля. Бабушка спросила его, а за что ты ее не пожалел? «А чего она такая некрасивая на свете живет?» «Чем же ты ее кокнул?» «Камнем кокнул!» «Старуха, Елизавета Антоновна вышла на улицу и принесла бузник!» «Это зачем Такой спросил Коля. Елизавета Антоновна положила камень на скамейку и сказала, «А чтобы здесь был?» «Мало ли, вдруг тебе это понадобится!» «Я ведь тоже, смотри, какая вся некрасивая!» Коля сначала не понял. А когда понял, возмутился, закричал, так ведь она же жаба. Если всех некрасивых камнями побить, так красоты на земле не останется. А твоя некрасивая жаба всю ночь трудится. Чистит землю для утренней красоты. Так может, я и не убил ее вовсе? Может, это не промазал? В этот раз промазал, а в другой раз не промажешь. Ты в голову цель. Коля чуть не заплакал. Соскочил с кровати и убежал на улицу на улице он долго сердился на Елизавету Антоновну за ее слова. Даже в избу не хотелось возвращаться, хотел уйти в грязь жить. Вдруг слышит, кто-то перед ним шлеп. Коля посмотрел под ноги. Та же толстая жаба мимо него идет по своим делам. Большущими круглыми глазами в темноту смотрит. Шлеп и прыгнул Коля прямо на садали. Коля похолодел, а вдруг как цапнет, Жаба посидела у него, подышала и дальше скакнула. Фу, значит, от меня вреда нету. Повернулся он и в пошел. Живая, сказал он бабушке с порога. Я только что с ней виделся, она на меня не в обиде». Ну и ладно, сказала Елизавета Антоновна. Пусть ходит, у нее дел много, а ты спать ложись.